Доброе время суток, Леновые Ананасики Азас. И мы открываем новую рубрику под названием Новости. Все знают, что происходит сейчас в мире, но не все знают, что именно. Итак, новости фильма. 16 июля начинает показ в кинотеатрах фильм Человек-мурашка. Об этом фильме уже много что из видеоигр. Ну думаю будет очень интересно. Новый сезон известного Шерлок начнется только весной 2016 года. Так что шарломаны потерпите. На сайтах интернета появились новые серии сериала под куполом. Кто не смотрел, советуем посмотреть первые два сезона и чуть-чуть понять новый третий сезон, потому что он будет намного лучше, чем прежний. Никита Новиков ну, за очень короткое время стал очень популярным. Он известен тем, что есть очень позитивные персонажи, которые борются за мысли и воспоминания маленькой девочки. И он очень Chyba nie wam że... быть очень романтичным и очень романтичным так как э -э, много кто ждет его Ой -ой -ой. Какая и начали совместный тур по всей евразии и америке э -э, тур будет очень насыщенным э -э, в нем будет не только одна группа но и известный певец калипарс кто не знает советуем прослушать Перекрасила волосы в розовый, чтобы снять новый клип. Все мы знаем, что она неформальная рэперша, но у нее очень богат внутренний мир, и она это иногда отображает на своем цвет волос, так сказать. Документальный фильм Атория Пентатонис, который рекламирует почти на всех сайтах. Кто может даже это увидеть, прочитать даже сейчас, потому что вот недавно заходила свойства наш интернет. И на ютюбе очень часто показывают эту рекламу. Э -э уже не нужно покупать его, и можно посмотреть его на YouTube. Уже даже с русскими субтитрами. Но русские субтитры будут э только на Яндекс. Так что ищите его в Яндекс видео. И, конечно, мы, наша рубрика подходит к концу. И э рубрика под названием «Заметки». Это рубрика, где мы будем Говорить то, что нам нравится и что мы советуем вам. Рекомендуем вам от фильм Головоломка, о которой я шлась раньше. И также к нему э, игру, которая построена как раз под этим мультиком, под названием Inside Out. Советуем э, прикольное приложение под названием Акинатор и Релиз Фарм. Акинатор это приложение, где вы загадываете своего персонажа, и должны отвечать на вопросы собственного окинатора. И если вы сможете его запутать, и он не угадает вашего персонажа, то вы очень умный ваш персонаж. наш оператор Машенька <laughs>, играет эту злостную игру, да, сама призналась. Ой. Ну, в общем, мы советуем вам то, что сами видели, слышали и говорим вам.